Вот, в принципе, это режим, при котором горение медленное. Можно сказать, что это режим длительного горения. В таком режиме производитель предусматривает и рекомендует эксплуатировать отопительное устройство основную часть времени. В интенсиве мы топим, когда растапливаем камин и когда пытаемся привести, то есть прогреть помещение. В таком случае нам, конечно, нужно поставить интенсивный режим горения, чтобы мы быстрее прогрели наш дом, первый, второй этаж. Вот как только прогрелось помещение, мы дальше уже переводим камин в режим поддержания тепла, такими, иными словами. В максимуме в пике выдает мощность порядка 17-18 киловатт.